Бросил курить, усилился кашель. Почему и что делать? Вопрос от какого-то человека. Кашель – это защитная реакция организма, то есть если есть кашель, то все нормально, функция работает. За долгие годы легкие накопили продукты горения, это касается любого вида курения. И теперь ваше тело и организм избавляется от них. Я бывший курящий со стажем 10 лет, теперь я провожу онлайн-курс по освобождению от табачной зависимости. Усиление кашля после отказа от курения – это абсолютно нормально, это так и должно быть, организм самоочищается.